Доброй ночи, дорогие друзья! Время 1:30 ночи, мы еле доехали до Минеральных вод. Спать хочется ужасно. Выехали мы в 10 вечера с нашего села. И вот-вот подъезжаем наконец-то к нашей долгожданной встрече, которую мы ждем очень-очень-очень долго. Прилетает свекровь моя, Димина мама. Приехали с аэропорта мы в 5:30 утра, завалились все спать, а в 7 часов уже зазвонил будильник, надо было везти сына в школу. А провожает нас, как всегда, белый котик. Привет всем! Мы дома, занимаемся бытовыми делами. Прилетела свекровь, и у нас плохая погода. 3 дня идут проливные дожди. Поэтому она сказала: давай помогу тебе тогда сделать твои баклажаны. Вот сегодня мы занимались баклажанчиками. Получилось вон сколько баночек у нас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 таких баночек. 5, наверное, литровых. Ой, какие горячие. И 1, 2, 3, 4 пол-литровых. Беленький греется тут у нас. А черный у нас дома лежит. У себя в домике прячется. Сейчас пойду покажу вам. Коты у нас не выгоняются из дома, не переживайте. Спят они вон в тепле, возле банок. Греются. Ну, просто приучаем, чтобы они туда тоже заходили. Корм кушать там у них. Потому что по ночам они тоже гуляют. Чтобы у них всегда было кушать на улице. Да? Вот так вот. И теперь у нас еще и баклажанчики есть. Ура! Черный, мы тебя потеряли, а ты спишь в домике. Ну, ты мой сладкий. Да, хорошо тебе тут. Черному очень нравится этот домик. Оказывается, когда его нету дома, он в другом своем домике спит. Да, молодец какой. Здорово вообще. Сегодня первый день без дождя. И мы решили всей семьей встретить Натана из школы, погулять по нашему селу чуть-чуть, пройтись, маме все показать, магазинчики, парк наш. И, конечно же, пойдем домой. Погода, конечно, не очень солнечная и приятная. Сегодня на время перестало лить, хоть чуть-чуть. Холодно, ужас. И Дима решил сразу же прибраться, пожечь всякие ветки, палки. Все камни туда еще все собрал по всему участку. Холодно-то как! Южане, как вы тут? Мы мерзнем. Дима оттуда вот таскает ветки. Тот уголочек потихоньку освобождаем. Да, Балуша? Красавец. Кто там? Там сосед пришел. И решили мы вечерком приготовить плов. Чуть-чуть горячего хочется, жирненького, вкусненького. Вот. И пришел к нам сосед в помощь.
Но он должен получиться идеальным, да? Лучше У нас тут Ташкент. профессионал у нас тут есть, Николай. А после вкусного и сытного жирненького ужина Дима сделал вот такой большой костер. И просто сидели и грелись, и любовались. Доброе утрица! Наконец-то у нас на юге солнышко. Слушайте, ребят, 3 дня дождей, ужас, мы замерзли. Вот, работа стояла, стирки много накопилось. Сегодня с утра уже постирали 3 стирки. Дима поэтому в эту погоду жгет ненужные вот эти грецкий орех дерева. Орехи все там собирает, надо быстренько там все прибраться. Вчера наделала я баклажанов с паприкой и в помидорах. 10 баночек у меня литровых получилось. Ну а сегодня мы набрали сил и будем сегодня полоть вот этот вот виноград. Сейчас свекровь моя любимая придет мне на помощь. Сказала, говорит, давайте будем работать. 3 дня бездельничали, лежали дома, грелись. Чай пили, плов готовили. Вот. А сегодня надо уже нам работать. А, к сожалению, через пару дней уже и свекровь уедет. Так мы нигде и не погуляли. С погодой не очень повезло. Но это значит будет что? Лишний повод вернуться к нам сюда еще, да и подольше. Неделька все-таки маловато. Ну вот, каждый занят своей работой. Свекровь у нас тут тоже собирает мусор, стекла. Дима камни носит в один уголочек, чтобы у нас там они были. А я виноградом занимаюсь. Привет! Вон столько винограда. Сладенький, вкусный. Надо очищать тут потихоньку. Знаем, что надо осенью. Но сейчас чуть-чуть хотя бы займемся, чтобы осенью было чуть полегче. Его уже правильно обрезать на следующий год. И, конечно же, что-то тут построим. Для него удобства. Коты у нас тоже охотники. Белый ловит мышей и черный. Вот, принес мышку. Молодец какой. Приносит и показывают. Ты молодец, какой охотник. Представляете, черный у нас весит 4 килограмма, а белый 3. Вот так вот. Кто у нас больше ест, сразу видно, да, черный? Решили заодно и убрать эти ветки, которые мы спилили с этого абрикоса. То мы тут накидали, уже подсохли у бабушки ветки. Сейчас тоже их все сожгем. Уже становится так чисто. Но все равно столько грецких орехов еще до сих пор везде они валяются. И не могу вообще еще понять, что обалдеть. Это грецкие орехи настоящие у нас растут. И они везде тут. Вот тут все пограбили. Все убрали. Тут все бревна уже сожгли. Ну, половину. Тут вот еще, конечно, кусочек осталось. Быстро-быстро хотим здесь все убрать. Все чистенько так. Супер. Кстати, змеюка где-то пропала. Может быть, она уже испугалась. И надеемся, что убежала. Сейчас вот эти тоже камни приберем, отнесем туда на место. Класс. А тут наводят собачий салон красоты. Балуша начал линять. Расчесываем. Стой, Балуш. Да,
красавец какой нож. Да. Любимый. Вот. Сколько шерсти у него. Он Натаныча очень слушается. Можно сказать, Натаныча пес. Да? И побежал. Алло. Ну что-то он там ищет, он туда постоянно ходит, сын. Алло, иди сюда. Работа идет, мы работаем. Посмотрите, уже почти половину, даже больше половины отнесли камней. Сейчас вот это все грабим. Тут ветки, которые в прошлый раз еще не сожглись. Металл какой-то тут находим, еще остаток. Скоро будет у нас тут чистенько. Руки грязные. Балуша все тут бегает по участку везде. Сына наполнил нам душик. Будем сегодня мыться, купаться. А когда солнышко-то светит, настроение-то лучше, правда? Прям соскучились по работе. 3 дня не работали, 3 дня бездельничали. Вот. Супер. Балуша. Виноград еще чуть-чуть осталось прополоть, пока тут Диме помогаю. Там уже хоть видно, что это виноград растет. О, еще нашла металл. Металл. Что ты там ищешь? Что ты там ищешь? Сразу осы налетели, как подняли виноград. Вон, сколько будет. В следующем году будет уже красиво. Пока поставили стулья, чтобы можно было хоть как-то прополоть. Еще эти вот. Это реальные деревья. Дима их пилит, потому что вон, смотрите, какие корни от деревьев. Вроде спилили, все равно новые растут. Да, Балуша? Работаем, в общем. Смотрите, что мы нашли. Может, там клад? Блин. Сейчас что-то найдем там. Золото. Нет. Миллион. Миллион золота. Сейчас вы увидите. Готовы увидеть? Цветочек аленький. И больше ничего. Ой. Тянем. Дим, не могу вытащить. Тут какой-то стул, что ли. Не может быть просто так. Да вон, смотри, золото, точно. Посмотри. Золото. Крышка. Сусальное золото. Ой. Вот такую фигню выкопала. Так, а тут что происходит? Коля пилит грушу. Дима помогает. А? Машу еще сфокусируй. А где Маша? Окружили, да? Все собрались. Грушу пилим.
А мы решили сегодня сделать индоутку. Если кто-то помнит, что в предыдущей серии мы решили мамочку убрать. Вот мы убрали ее в морозильник. Будем пробовать первое наше мясо. Свекрови тоже было очень интересно, поэтому будем сейчас готовить ее в казане. Такая темная. Кстати, вес у нее 800 кг. Получилась целая тушка. Доброе утро. Мы уже с Балушей погуляли. У нас время раннее. 7 утра. Да, Балуша? Ты оцениваешь нашу работу? Вот, конечно, сделали половинку. Сейчас кофе попьем, проснемся. Балу. Столько винограда. Сладенького. Ты виноград ешь? Балу. Виноград ест. Балуша. Доброе утро! Мы сегодня опять уже работаем. Ну как? Мы. Мальчишки работают. Мы со свекровью, с Натальей Анатольевной на кухне сегодня. Мы хотим вот сжечь эти ветки уже, дерево. Вчера тут такую красоту уже навели. Все деревья тут сожгли, пеньки. Все раскопали. Все стекла убрали. Чуть-чуть еще вот осталось. Но их невозможно уже отнести. Тяжелые. Силачи мои. А вчера Дима разделал утку, но мы ее замочили на ночь все-таки. И сегодня вот я сделала маринад. Будет у нас в меду, в сое, в горчичке, паприка, соль, перчик. И будем делать в казане сегодня. Вот такую вкуснятину. Сейчас размешаю и оставлю до вечера мариноваться. Ну вот, Дима все спилил уже сверху. Оставил только эту веточку большую, крупную, потому что у нас там растет виноград. Поэтому как только виноград уже соберем весь, тогда и оставшуюся ветку тоже распилим и сожгем. Сегодня прям погода, чтобы сжечь весь мусор, весь хлам. Это девочки тут играются, пенечки им оставили. Что-то ветер сегодня поднялся, и так на солнышке хорошо, а солнышко прячется, и прям холодно, прям очень. Сейчас пойду покажу, что сейчас Дима там будет делать дальше. Так, решил он спилить грецкий орех дальше. Посмотрите, мы его спилили, тут ничего практически не растет, а этот заново начинает расти. Вот, поэтому сейчас он будет все эти ветки спиливать, чтобы он дальше не разрастался. Я еще не могу привыкнуть, что это грецкий орех. Я уже какой раз переснимаю ролик, потому что я говорю каштан. То, что у нас в Латвии везде растет каштан, а здесь везде растет грецкий орех. Так что будем сейчас избавляться от этого грецкого ореха. И здесь вон Дима все напилил, спилил, весь мусор убирает. И тутовник нашел. Это вишня. И это, помните, в каких-то предыдущих сериях я показывала, что это айва. Слушайте, ребят, когда она будет готова? Она вначале была такая, как персикового цвета, как персики, бархатные. А сейчас она стала зеленая.
Но я вот одну сорвала, она такая твердая, вязкая. Когда готова будет айва, ребят? Подскажите, пожалуйста, какая она крупная. Пилит. Пилит, пилит. Вчера такая красивая была луна, пыталась снять, но ничего не видно. Надо вживую это видеть, эту красоту. Доброе утро, дорогие друзья. Время 5 утра. Мы выехали в Минеральные воды отвозить маму на самолет. Очень грустно и тяжело, но надо. У мамы тоже есть работа. Нам надо тоже двигаться дальше, работать. Сына в школу. Оливку, скорее всего, уже пойдет завтра в садик. Очень грустно, но мы ждем ее обязательно назад и уже на подольше. Неделька все-таки очень мало, и с погодой очень нам не повезло. Так что ждем маму назад. Ребят, всем спасибо за просмотр. До новых встреч. Пока-пока.